Для любого прибывающего в город знакомство с ним начинается именно с вокзала. Но мы, красноярцы, возвращаясь из дальних путешествий или служебных командировок, как только видим знакомые очертания, с облегчением и тихой радостью вздыхаем. Все, дома. Наша экскурсия «Прогулка под стук колес» проходит именно здесь, на территории вокзала и привокзальной площади. Это место очень знаковое для города, и выбрано оно нами не случайно. Именно здесь вершилась история. На этом месте радовались и умирали, бедствовали и богатели. Падая через рельсы, проклинали судьбу. Но влюблялись и создавали семьи. И именно здесь Сибирь прирастала могуществом.